Мустафа, привіт, Дмитро Гнаб, Як ти там? Що сталося там годину тому? Ми тут е з великим хвилюванням читаємо те, що ти пишеш тут в нашу групу спілкування? При я писав вже час назад. Я сюди вже виїхав, я довжі виїхати вже в сторону Харкова і Сумаді. И на складе, и среди них есть развед, э, отделения, в котором работают ребята с пистолетниками. Сегодня они выехали э, из Артемовска в сторону Горловки и в районе села Зайцево вышли на холм, где пытались провести авиаразведку, авиаразведка проводилась достаточно успешно, но уже по дороге туда, по э, радиоперехвату, ну, услышали, что с той стороны объявили охоту. Дело в том, что эта разведка ведется на машинах. Они вы, вычислили машину, которая передвигается к разведывательнике. Обычно эта машина запозналась в 5 маков, Она неприметная, но они как-то ее э, вот, вычислили и объявили на нее охоту. Ну, мы думали, что и ребята думали, что это в другом районе, то есть они не знают, где находится именно эта машина. Оказалось, что они не только знали, они очевидно и ждали, потому что когда выехала машина на на холм ее начали обстреливать, в том числе обстреливали подкольных гранат. Когда началась расстрельба, э, связались с группой поддержки, группа поддержки выехала на холм, Но пока она приехала, машина достаточно сильно обстреляли, пока никого не задела, э, и э, машина выехала туда. Сейчас там уже работает группа прикрытия, 14 человек пойдут до сих пор идет. И насколько я понимаю, они уже после там на этой машине вышли на блокпост, который стоит в сторону Артемовска со стороны Горловки, и там уже идет обстрел минометами. Что происходит с ребятами, с ними пока связи нет, с 14 бойцами, которые остались на холме. Мне пока информации не сообщали, оттуда уже выехал не просто поезд. И вот а, какая информация будет сегодня, что я буду сообщать. Мустафа, а я читал твое поведомление, что когда ты прибыл до Артемьевска, там начался, ну, поблизу Артемьевска, начался обстрел минометный блокпосту, так? Да, вообще, в принципе, в Артемовске ситуация очень странная. Если вы посмотрите по карте, из Артемовска есть только один выезд на Константиновскую походу, и остальные выезды они ну, ведут в города, которые сейчас как все еще э, сепаратисты. И, э, то есть как Артёмов, он находится в окружении. И на самом деле э, и в городе, вокруг города не очень спокойно. в городе спокойно, а вокруг города э, происходят разные вещи. Например, позавчера, вчера обстреляли прямо в том центре города, где строился один из батальонов. А вчера ночью по, по, этому же дому, по блокпостам тоже шли выстрелы. А вчера действительно в, районе блокпостов шел минометный обстрел и уже воронки. То есть они вообще-то знают, что опасно, что у них пристреляны их не орудия на конкретные блокпосты, которые ведут в город и из города. То есть охранять блокпосты достаточно сложно. Зрозуміло. А чи внаслідок цього обстрілу мінометного, чи є дані про поранених, чи не дай Боже вбитих українських сил? Вчора, наскільки я розумію, ранених не було і вбитих теж не було. По крайней мере, мені такої інформації не поступало. Я так розумію, що е, і з той сторони, і з таких сторони всі друг другу достаточно позиції, і я вкрив достатньо ну, акуратно, скажімо так, можна примістити такої слова. Всі осторожно подходят друг другу. и с этой стороны, и с той стороны. И я вчера общался с разведротой, которая а, говорила о том, что в городе у них действительно есть орудия, что они туда сейчас концентрируют именно в Горловке, я про Горловку сейчас говорю, которая э, идет дорога в сторону Артемовска, э, что они там концентрируют какие-то силы. Но точных данных, сколько человек неизвестно, порядка трехсот, они говорят сейчас, сколько еще непонятно. А, и что самое важное, что сейчас и в сторону Артемовска тоже подъезжает, я уже выезжал, видел колонны, которые туда подъезжают. То есть, по-видимому, там тоже есть какая -то концентрация и будут какие-то дальнейшие планы. Потому что вчера, по словам вот этого человека, который составлял из разведроты, они достаточно аккуратно делятся информацией, но из того, что я понял, из намеков, о которых он говорил, что они планируют какие-то операции как раз в районе Артемовска, поскольку сам Артемовск сейчас достаточно находится в таком, ну, положении, но Мустафа, якщо тобі зручно говорити, є ще трохи часу. Хотів тебе розпитати, так. що кажуть про угрупування Безлера, яке тримається там в Горлівці, яке є достатньо незалежним від групи Стрілкова і решти бойовиків сепаратістів, які зараз в Донецьку знаходяться. Скільки там бойовиків Безлера, Яке у них озброєння і до чого готуються українські військовики? Ну, в плані який план по Горлівці? ну, е, важне, що інформації про Безлі. Независимые независимо от Киркина и от КНР, которые находятся в Донецке, они объявили своя структура, что они сами будут управлять, сами работают своими данными, своими, э, то есть сами теперь без всяких координаций с Донецком. По количеству людей, я сказал, что около 300-400, это те, которые у них есть, а по из того, что знают, вот, по крайней мере, с украинской стороны, что а, есть, есть люди, которые платят, но большинство населения в Гурмахе нейтрально, а те, что Против, если они, конечно, сейчас пока не запили, скажем так. По орудиям известно, что у них достаточно кардинального Это то, то, чем они, в принципе, постоянно стреляют а, как раз в воздуху. По а, тяжелой технике неизвестно, но, но это что-нибудь есть. ВТР-3 или 4 и, возможно, один танк. А правда, это примечаю, это опять же неизвестно, по какому-то -про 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 проводить проводить его неопределенно, почему сложно. Потому что те местные жители, которые находятся в Горловке, они достаточно свободно передвигаются по местности, и они видят позиции украинских войск. А в то время украинские войска для того, чтобы проводить разведку, им нужно выезжать в специальное, в специальное, время, чтобы это было видно, чтобы их не видели. И это достаточно сложно, учитывая, как, как расположен самогорло. Зрозуміло, Мустафа, добре, тримайся там, мы переживаем за